проблемы пацаны, чуть, -чуть. Ну, Нормально. А? Нормально. Ну, нормально. Ну что за хищник? Учится водить, ну-ка дыхни, брат. Ну-ка, вылазь из машины. Вылазь из, вылазь из вылазь машины. Вылазь а, вылазь документы вылазь. дома забыл. Документы дома забыл, да? Все, останавливайся. Ключи возьмет машины. Давай. Попал. Попал, брат, попал. По полной программе. Доблотовался. Да, а я не не блокируешь, а что это за еле-еле. Ничего, я рад. Братишка, братишка, сюда встань. Сюда встань. Встань, встань, встань. то, встань. то чтобы, чтобы, не было проблем, встань вот туда. Подойди, встань туда. Не подойду. Ну, да? Братишка, туда, к машине оба встаньте. Сиди, сиди спокойно. Не нужно ничего делать, не надо дергаться ничего. Все будет все нормально. Не переживайте. Стань здесь. Не надо. Отец. Не, не надо. Я вот именно отец, понимаешь, И отец. У меня есть трое деток. Я хочу, чтобы они нормально ходили, нормально жили. А зло, это, Чтобы то такие что люди ты как делаешь? ты в пьяном состоянии да, не ездили. Не двое. не пытание, не? Не пытание, не конечно. А вы, вы, думаете, что... Стойте там, на, на стойте на дистанции. На три, три, папки. Нет. Человеком надо быть, еще раз я говорю, Какие вот врачи? Да? Человек. Ты человек, ты что сейчас творишь? Проехал. Проехал, отрезал, а за платонул, да. платонул, доплатовал. Виноват. Виноват, справишься, я знаю. Честно говоря, я бы пизды на нахуй. Кому? Кому ты хочешь дать? Что? Кому? кому хочешь? Боже упаси. Не, не, ты говорю, естественно, говорю, дал бы. Кому хочешь? Кому хочешь, дал бы. Нельзя пьяным ездить за рулем. Вы что? за рулем это преступник, вы понимаете? Все, это однозначно. Здесь не должно быть никаких нюансов вообще. Алло. Да, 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 да. Давайте побыстрее, потому что ребята в никаком состоянии, там мы их за рулем чуть ДТП не совершили, только мы приняли свои меры. Подъезжайте, пожалуйста. Стойте там, пожалуйста. Стойте там. Не надо дергаться, не надо все. Дело в том, что смотрите, парни, э, надо отвечать за свои поступки. Сел за руль пьяный, должен ответить. Согласись. Не Все, приедут ребята, оформят вас. Ты нормальный. Слушай, при чем здесь кто на кого похож? Понимаешь? Такие люди как ты, извини меня, не хочу тебя не обижать ничего, выпившие ездят, совершают ДТП, и нормальные люди страдают, дети в дом остаются сиротами. Для чего это? Ты пойми правильно, нельзя садиться пьяным за руль. Жизнь, не жизнь, это алкоголь. Отец, я человек, хороший человек, украинский, русский, я на Майдане за Украину был. Поверьте мне, батько, я... Какой ты сотни был, если ты был на Майдане? Ну Какой сотник? Кто у тебя сотников был? Четыре раза был. Какой сотник ты был? Кто у тебя был сотником? что ты тут начинаешь, блядь, на Майдан? Я четыре раза был. Сотник кто у тебя был? Какой сотня ты был? Номер сотни? Артур, Артур у меня был. Артур какой? Я... Сотня, я... Какая? Я... сотня какая? Какая сотня? я, я, не а, я ты не знаю, что ты так Попытались, куда там, здесь маски шоу. Йо, добре, добре, потом перезвоню. А что ты тут разумеешь? Перерезал, блядь. По, по плечи, по еще раз. Что ты разумеешь? Тут не пизди, ну, блядь, чмо. Ну, не снимай, блядь. Я снимаю, извини, здесь, здесь ситуация конфликтная, что потом человек не говорил, что мы его били, еще что-нибудь делали. Здесь все фиксируется, здесь должно быть все по закону. Вот, ну, как ты думаешь, какая проблема наше общество? Знаешь, какая? Злые. Нет, злые – это последствия. Это последствия, можно считать. Это когда людям без различия все, что происходит. Садится пьяный за руль, безразлично, пускай он убивает. Главное, чтобы меня не трогал. Преступники там в верхах сидят во власти, безразличие. Понимаешь? Вот, это самая большая проблема. А где ваши документы вообще? На машину, на все? Документы где? Не Понимаю вообще? А чья машина? А, да, да, машину, так Нет, так чья машина это? Ваша машина или, не дай бог, она где-то попадает под розыском? Убирай деньги, не показывай. Убирай деньги, не, не показывай. Это еще парень. хуже будет. Что не, не треба? Ну как ты пить не треба? Ты пойми, как ну как не треба. Но если ты совершил просто, можно, пойми, можно ты, можно ты сел за пьяный за руль, ты понимаешь? Ты должен понимать, что нельзя садиться. Никаку. Я в своей жизни не сажусь за руль пьяным никогда. Я не бываю пьяным. Я считаю, что алкоголь это враг всего в жизни, враг семей, враг всего алкоголь. Пойми. Опять? Я отец. Честное слово, бесполезно со мной договариваться, общаться. Я уже три года борюсь с гаишниками и с пьяницами. Три года. Даже больше. Четвертый А здесь такая что водитель едет пьяный. Это нельзя быть, это шоу. Доброго вечера, дорожный контроль. Старший лейтенант Смотрите, какая ситуация. Добрый вечер. Добрый день. Смотрите, вот водитель. Это пассажир. Ну, не нет, это мы просто прикрыли дорогу, чтобы он не выехал на всякий случай. А их машина? Вот она, вот О. она, москвич стоит. И вообще, блядь, улица. Я что, думаю, нам наговорят, но бачу, такому ходил, наговорят. У свитча неудиятие в масках. Это пассажир, к нему претензий никаких не может быть, но... Пассажир может быть. Да. Можете ехать, это хорошо. Вы вызвали такси, да? Да. Свитч

Добре, що вони нас відвідують, самооборону. Зараз жінок До Документи заберіть. Паспорт вам повернуть. Варні, ми поїдемо. Вимануємо телефони знаєте, ні? Чекайте, може зразу таку складемо. На медичному свідченні ви лікарні йдете, чи відмовляєтеся. ще раз питаю, на медичне освітчення йдете в лікарню чи відмовляєтеся? Ключі, де я свій ключі? Не, відказуєтесь. не питаю. Що нема питань? Йдете? Не, не відказуєте. Ключі з машини Не відказуєтеся, йдете, так? Ключі з машини відказуєте. Нема, ключі відказуєте. Значи ви тим зі спеціально, що всі на кухарку ставте. А ключі ви чуєте? А ключи где у него, да? на капот. Поставте ключі, нам, доставьте ключи. Да, все все сейчас вот надо просто доснять что вопросов здесь не было никаких все ну да да и машину, машину никто не вызывал. не никто никто не садился ничего <связывая> не потеряйте их положите их в карман сразу Его назад посадите, что он спереди, он, дернется а. Все, лучше отходите, спокойно Все, парни, удачи, до завтра